чтобы сохранить. Вот. У нас Кимбургская коса, места у нас прекраснейшие. И люди практически там, что проживали, они не нарушают, не вырубают не выпиливают, не убивают. Вот. Но дело в том, что за человека ни разу никто не спросил и поинтересовал. Вот это вся наша сельская рада. Практически территории сельского совета, вот она вся занята. Заповедник Черноморский, это лесхоз, вот это тут фольклор. Э, практически жить нашим, нашему селу не на что. Бюджет у нас практически нет. Э, заповедник не платит, лесхоз не платит. Вот. Единственное, что чуть-чуть вот это тут вдоль берега Камыш, охотничьи угодья, нам проплачивают, и Солипром. Но даже дело не в том, что люди у нас очень терплячие. Дело в том что состоится, что у нас практически уничтожается все. Вот заповедник биосферный, да? Казалось бы, это табу. Но я извиняюсь, я уже не однажды, я за 8 год работаю в сельском 8 год я скажу, 8 год пишу. Но извините, реакции никакой. Как выводилось, вывозили креветку, так и вывозят, заповедник. Сделали буферную зону. Вот. Нашим людям, те, что раньше ловили бычка, проехать нет. Но зато Николаевские, вот, все приезжие, они вывозят оттуда креветку. им бычок не интересует. После э, их креветки, я уже говорила, на мы уже, уже обижаются, остается такое болото. Это малек. И фаль, нет, бычок, хверина, и голос И камбала. Оно все выкидается. Теперь еще, еще, одно. Был у нас, тут стоял у нас э, лабаз, это раньше была третья бригада колхоза Победы. Вот. Теперь этот, я не знаю, какими средствами выкупил, Коба Владимир Владимирович Всюду известный И теперь начинают с Покровки Перевозят до нас И тут получается перевалочная база Никому, ни прокуратура Выстроился на самом берегу Там сидит наблюдательную Отгородил залив сетками Вот его. И никто не обращает внимания Значит нашим людям не можно Понимаете, 10 килограмм кефали, зато чужим можно. И, за, и биосферный заповедник. Вот. Прошу сколько, вот у нас единственное, что вот, скажут, э, ну, поставили Васильев и сделали национальный парк Покровка, поделали гнезда в можно. обошлось им 80 гривен гнездо. Построили вдоль дороги, то туда качка никогда в жизни не сядет. Вот. Если не будет тормовой базы, то и птиц не будут. Вот. Теперь говорю э, сколько с мотыльщиками. Вот я уже добила, спасибо Федору Федоровичу Негорию, что помог. Вот. Заловили их. Он ну, прошел все. И что вы думаете? Вот новое. На 200 тонн э, вы, э, мытья мотыля подписано, разрешено на Геройской сельской ради. Вообще, хоть кто-нибудь кто думал, что это, это не 2 килограмма, не 200, не 2 тонны, а 200 тонн. Хотя они вывозят в пределах, до 100 тонн вывозят. Но все он идет, Ни в бюджет не поступает, ни в государственный бюджет, ни, ни в областной, ни в районы. Что хочет, то и делают. И прошел суд, все равно они как мыли, так и мыют его. И ни им закона не может. Привозят это самое, нанимают людей поземлют и все. Можно я вас прошу? Сейчас, по Нижнеднепровскому есть у вас? По Нижнеднепровскому. С это, этой территории. Это Нижнеднепровская это. без вот сейчас идет речь непосредственно о территории Черноморского биосферного заповедника. Ну а у нас Правильно? будет национальный парк. Да, вот да. мы находимся на, ну, на, на нашей территории. Вот биосферный заповедник. Остальное все будет национальный парк. А, да, нет. Нет. Ну, да. подождите Вы уже вы можете... выключили всю вашу территорию сельскохозяйственную. Я ярко? вам это сам. Я просто рассказываю вам ситуацию. Да, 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 да. Вот смотрите. Да, да, да. Вот смотрите. Да, да. Это свалка да. гунтов. Это наша Геройская. Там было дано разрешение ну на пару лет. Вот все, форватор чистит, все высыпает под берег. Обратилась я в областную раду, в общем, короче говоря, помогли, спасибо депутатам нашим областным. Ну, судились с Лосманом да это. Ну, высудили там да, миллион штрафов. Теперь же опять рыбная инспекция разрешает. Ну, да Та что там, там уже уград, то, то сыпьте опять туда. Ну, у нас они пока не сыплят, но у Васильевки сыплят. Я сказала лично, сама возьму, возьму вот это а самое ружье и повыстреливаю Весною, весной, не можно в селе удержаться, вонище стоит. И вот мы зеленый туризм. А как людям жить? Так кто туда будет ехать вот, э, в ту вон, в грязь? Там на, пол, на, на, на 500 метров, на километр, уже камушом все позарастало, в селе покупаться негде, пляжа негде сделать. Дети, если что, нанимаем тракторы, возим на залив, До речки подойти нельзя. И все равно опять то же самое делается. Люди уже никому ничего не верят. Они, у нас добропорядочные люди. И согласились бы они, и подписали, если бы навели порядок. Его нет. И они не верят, что если будет национальный парк, не будет такого бардака. Будет он. Не верят люди, понимаете? Ну, вот охотничьи угодья, они занимаются. Они в прошлом году привезли 500 штук Фазана. Выкинули. Позали у нас по дороге бегают. Только если был Геройского. Я не обманываю вас. Выходят на дорогу, идут спокойно. Они их подкармливают, они за ними ухаживают. Зимой эти люди морозы, они попривозили отходовые кукурузы. Они дивлятся за всем.